Здорово всем! Смотрите, как меня вселенная проверяла очень жестко. Смотрите, когда я сюда приехал, да, мне было 17 лет, то есть, и я пошел на первую работу, на склад, и я работал там 5 месяцев без выходных, по 11 часов, по 11 часов 5 месяцев без выходных почему я без выходных, и субботы, и недели у меня тоже было, э, не было там такого, там бухало и так далее, я работал, почему, почему так, почему так, я работал так, потому что я хотел заработать, я думал, что на работе я очень много заработаю, и меня, и мне вселенная давала силы, мне вселенная давала силы работать там, Пять месяцев, пять месяцев блин просто по 11, по 11 часов пять месяцев на ногах без отдыха пять месяцев без отдыха. И смотрите, и я не сдавался, и при, прикиньте, я приходил, я еще занимался спортом, я развивался еще, у меня не было такого там бухнуть, там что-то дрочнуть и так дальше. То есть вселенная мне давала силы. но ну, прикиньте, мне 17 лет, да, откуда мне, ну, там силы возьмутся у меня. Понимаете, я с 17, 17 лет, то есть без родителей, там, ну, но у меня есть родители, просто я не живу с ними, то есть я все сам, я в другой сейчас вообще стране от родителей нахожусь и все. Но смотрите, смотрите, какая закономерность, да? Когда ты работаешь упорно, когда ты трудишься упорно, тебе вселенная вознаграждает, тебе вселенная дает силы. Ну, прикиньте, откуда... Возьму, у меня взяли силы, у меня взяли силы, чтобы работать так. У меня там была перспектива. Я думал, что я я я думал, что я там много заработаю, там поднимусь и так дальше. Через то я начал усердно работать, без выходных там и так дальше. Вы представляете, как... Но я чистый был, был. Я не курил, я не бухал, я чистый. То есть если ты делаешь свою работу и ты чистый, тебе вселенная даст. Если нет, ну, она э, ну, имеет э, давать, имеет просто кому давать и все. Просто у, него, у нее есть кому давать. То есть, мне, я чистый. Еще там каким-то людям. Понимаете? Кто здравый кто ничего не употребляет. И она даст, она даст, она по-любому даст. И смотрите, еще одно. Видите, я пять месяцев отхуярил без выходных, и мне вселенная дала силы. И я ничего себе не угробил, и все. То есть у меня была мотивация, то есть я думал, что я там заработаю. Но я немного заработал себе на жизнь, но я не думал. Я думал, что я буду хуярить, я буду без выходных буду хуярить, я буду миллионер. Казалось, что я просто ушел с работы. Меня все там заебали и все. Начали еще, начали еще повышать. Понимаете? Так что берите себе на уст. Чем больше вы хуярите на работе, тем, тем больше у вас норма растет. Так что работаем дальше. Занимаемся, развиваемся. То есть все у нас должно быть прекрасно. И смотрите еще одно. Когда должны быть чистыми, то есть без всякого дерьма и, и честными, честными. Честность это хорошо, так что Вселенная работает, работаем Вселенной, то есть живем здраво и получаем от Вселенной силы. Не будем жить здраво, будем ничего не получать. Будем нормисами такими, провоктиновыми песенцами блядь, и все. И у нас ничего не будет хорошего. Да у нас ничего не будет хорошего. Так что мы работаем, мы всегда работаем. Вот, вот такая история. Так что работаем дальше. Чем чистее твое тело, тем больше тебе вселенная даст. Тем больше она, она тебя вознаградит силой, энергии и уверенностью, в завтрашнем дне, чтобы ты встал и покорял этот свет, эту землю, разносил ее в клочья, блядь. Так что, братья, занимаемся.